Что если я скажу вам, что утренний кашель с отхождением мокроты, который стал для вас обычным делом после 60, это не просто возраст, это не неизбежность, которую нужно терпеть день за днем, год за годом. Вы просыпаетесь. И первое, что чувствуете? Это першение в горле, необходимость откашляться, вывести эту неприятную слизь. И так может продолжаться весь день. Покашливание. Попытки прочистить горло, чувство чего-то лишнего, мешающего дышать свободно. Это не только дискомфортно, это утомляет, мешает общаться. Заниматься любимыми делами многие просто смиряются, думая, ну что поделать. Годы берут свое, но на самом деле этот постоянный спутник может быть сигналом, что организму нужна небольшая поддержка. И есть совершенно естественные, простые способы помочь себе, уменьшить, а то и вовсе прекратить этот неприятный симптом. В этом видео мы поговорим именно об этом, почему так происходит, и как простыми, доступными каждому методами, прямо у себя дома, вернуть легкость дыхания. Мы разберем несколько ключевых шагов и продуктов, которые могут стать вашими верными помощниками. Обязательно досмотрите до конца, ведь там вас ждет кое-что, что может по-настоящему удивить и дать надежду. Давайте начнем с первого важного момента, который часто упускают из виду, когда речь заходит о слизи и кашле, особенно с возрастом. И это, как ни странно, связано с воздухом, которым мы дышим, и тем, насколько хорошо увлажнен наш организм. Представьте себе ситуацию: за окном холодно. Отопление работает на полную. Или наоборот, лето. Кондиционеры сушат воздух, в таких условиях воздух в наших домах становится очень сухим. И это, пожалуй, одна из главных причин, почему слизь в дыхательных путях становится более густой, вязкой и трудноотделяемой. Наши слизистые оболочки в носу, в горле, в бронхах устроены так, чтобы вырабатывать определенное количество слизи. Это естественный защитный механизм. Слизь помогает улавливать пыль, микробы, аллергены и выводить их из организма. Но если воздух сухой, эта слизь начинает пересыхать, становится липкой, прилипает к стенкам дыхательных путей. Организм пытается избавиться от нее, усиливая кашель. Но откашлять такую густую слизь гораздо сложнее. Это как пытаться смыть засохшую грязь вместо свежей. Что же с этим делать? Первый и очень простой шаг – это позаботиться о влажности воздуха в вашем доме. Особенно там, где вы проводите больше всего времени, в спальне. В гостиной. Самый эффективный способ – это использовать увлажнитель воздуха. Сейчас есть много разных моделей, от самых простых до более технологичных. Не обязательно покупать дорогой. Даже самый обычный увлажнитель, поставленный на ночь в спальне, может существенно изменить ситуацию. Вы почувствуете разницу уже через несколько дней. Увлажненный воздух помогает слизи оставаться более жидкой и подвижной, а значит, ее легче откашлять, и она не будет так сильно скапливаться и раздражать дыхательные пути, если увлажнителя нет. Или вы пока не готовы его покупать, есть и другие, народные методы. Например, можно поставить широкие емкости с водой возле батареи отопления. Вода будет постепенно испаряться, увлажняя воздух. Или можно развешивать влажные полотенца на радиаторах. Во время простуды или обострения можно даже включать горячий душ в ванной и посидеть там несколько минут. Подышать влажным паром. Это тоже помогает разжижить слизь. Главное – это понять принцип сухой воздух. Густая слизь – трудный кашель. Влажный воздух – более жидкая слизь, легче отхаркивается. Но дело не только во внешнем увлажнении. Нашему организму нужна влага и изнутри. И тут мы подходим ко второму важному моменту – достаточное потребление жидкости. С возрастом чувство жажды может притупляться, и мы можем просто забывать пить достаточно воды в течение дня. А ведь вода – это основа основ. Она участвует во всех процессах в организме, в том числе и в образовании слизи правильной консистенции, если организм обезвожен. Слизь тоже становится густой и липкой. Что значит «достаточно пить»? Не нужно заливать в себя литры воды насильно.
Но важно выработать привычку пить регулярно в течение дня. Простая чистая вода – это самый лучший выбор. Теплые напитки даже предпочтительнее, так как они дополнительно успокаивают горло и помогают разжижать слизь. Травяные чаи без сахара – ромашковый, липовый. С чабрецом это просто прекрасно. Они не только дают необходимую жидкость, но и многие травы обладают отхаркивающими и противовоспалительными свойствами. А вот от газированных напитков. Слишком крепкого чая или кофе, которые могут обладать мочегонным эффектом и способствовать обезвоживанию, лучше воздержаться или свести их потребление к минимуму. Особенно если у вас есть проблемы с мокротой. Сколько пить? Ориентируйтесь на свое самочувствие. Но в среднем это около 1,5-2 литров жидкости в день, включая воду, чаи, супы. Старайтесь пить небольшими глотками в течение всего дня, а не выпивать сразу большой объем. Поставьте рядом с собой стакан или бутылку с водой и сделайте несколько глотков каждый час. Особенно важно выпить стакан теплой воды утром, сразу после пробуждения. Это поможет запустить все системы организма, включая работу слизистых, и может облегчить утреннее отхождение мокроты. Итак, вот два первых краеугольных камня в борьбе с постоянной мокротой после 60 влажный воздух и достаточное внутреннее увлажнение организма чистой водой и полезными теплыми напитками. Это простые, доступные шаги, которые, однако, требуют регулярности. Но результат того стоит, слизь станет менее вязкой, кашель более продуктивным, и постепенно количество мокроты, которую приходится откашливать, начнет уменьшаться. Эти два фактора тесно связаны, и работая над ними одновременно, вы значительно улучшите свое состояние. Ведь дышать легко – это такое простое, но такое важное удовольствие. Правда, мы часто не замечаем этого, пока не сталкиваемся с проблемами. Забота о себе в этом возрасте – это не слабость, это мудрость. И эти шаги – лишь начало пути к более комфортной жизни без постоянного кашля. Теперь, когда мы разобрались с важностью увлажнения, как извне, так и изнутри, давайте перейдем к следующему аспекту, который напрямую влияет на количество и консистенцию слизи в наших дыхательных путях. Особенно в зрелом возрасте. Речь пойдет о нашем питании. Да-да, то, что мы едим и пьем помимо чистой воды, о которой мы уже говорили, может как способствовать образованию избыточной слизи, так и помогать организму ее выводить. Существует мнение, что некоторые продукты могут увеличивать выработку слизи или делать ее более густой. Одним из таких продуктов часто называют молочные продукты, цельное молоко, кефир, творог. Для кого-то они являются источником полезного белка и кальция. Но у некоторых людей, особенно с возрастом или при наличии хронических проблем с дыхательными путями, например, хронического бронхита или ринита, молочные продукты могут вызывать ощущение сгущения слизи или увеличения ее количества. Это индивидуальная реакция, и не у всех она проявляется одинаково. Но если вы заметили, что после употребления молока или кефира вам становится сложнее откашляться, или мокроты становится больше, возможно, стоит попробовать на некоторое время, скажем, на пару недель ограничить или полностью исключить молочные продукты из своего рациона и посмотреть, изменится ли ситуация. Часто люди отмечают значительное облегчение. Вместо коровьего молока можно попробовать растительные альтернативы – миндальное, овсяное, соевое, или же просто получать кальций и белок из других источников – рыбы, бобовых, зеленых овощей. Сыров твердых сортов их обычно переносят лучше. Экспериментируйте и прислушивайтесь к своему организму. Еще один момент, связанный с питанием – это сахар и рафинированные углеводы. Чрезмерное употребление сахара и продуктов из белой муки может усиливать воспалительные процессы в организме. А воспаление, в свою очередь, может приводить к увеличению выработки слизи. Подумайте о том, сколько сладкого вы едите в течение дня. Конфеты, выпечка, сладкие напитки. Попробуйте постепенно уменьшать их количество.
Замените их натуральными сладостями в умеренных количествах, фруктами, но не слишком сладкими. Например, яблоками, грушами. Небольшим количеством меда, осторожно с температурой. Лучше добавлять в теплый, а не горячий чай. Сухофруктами опять же. В небольшом количестве уменьшение потребления сахара не только может помочь уменьшить количество слизи, но и положительно скажется на общем состоянии здоровья, уровне энергии и весе. А теперь о продуктах, которые могут быть нашими союзниками в борьбе с густой мокротой. Есть целый ряд натуральных средств, которые традиционно используются для разжижения слизи и облегчения отхаркивания. Во-первых, это чеснок и лук. Они содержат вещества, которые обладают противовоспалительными и отхаркивающими свойствами. Добавляйте их в супы. Вторые блюда, если нет проблем с желудком. Можно даже съедать по зубчику чеснока или небольшой кусочек луковицы в день. Запах, конечно, специфический. Но польза для дыхательных путей огромна. Во-вторых, это имбирь. Свежий имбирь – мощное противовоспалительное средство. Его можно добавлять в чай, просто нарезать несколько тонких ломтиков или натереть на терке. Использовать при приготовлении пищи. Чай с имбирем и лимоном – это классика при простудах. Но он отлично подходит и для ежедневного употребления, для разжижения слизи. В-третьих, это мед. Натуральный мед обладает антибактериальными и противовоспалительными свойствами, а также помогает смягчить горло и уменьшить кашель. Ложка меда, растворенная в теплой воде или травяном чае, может творить чудеса. Только помните, что добавлять мед нужно именно в теплый, а не горячий напиток, чтобы сохранить его полезные свойства. В-четвертых, это острые специи, каенский перец, куркума. Они стимулируют кровообращение и могут помочь разжижать слизь. Конечно, не нужно есть их ложками, но умеренное добавление в пищу может быть полезным. Куркуму, кстати, хорошо употреблять с черным перцем для лучшего усвоения. Например, добавить щепотку перца в чай с куркумой или в блюдо. Еще один простой и эффективный способ, пришедший из народной медицины. Это употребление теплых бульонов. Куриный бульон, например, издавна используется как средство при простудах и кашле. Он не только дает силы, но и пар от него, как и от любого горячего напитка или еды, помогает разжижать слизь. А сам бульон снабжает организм необходимой жидкостью и электролитами. Готовьте домашние бульоны на косточках или с мясом. Это полезно и вкусно. Таким образом, пересмотр рациона питания. Исключение или ограничение продуктов, которые могут сгущать слизь молочные, избыток сахара и добавление в рацион натуральных отхаркивающих продуктов чеснок, имбирь, мед. Специи может стать еще одним мощным инструментом в вашей борьбе за свободное дыхание, сочетая это с достаточным увлажнением воздуха и организма. Вы уже сделаете огромный шаг к улучшению самочувствия. Помните, небольшие изменения в привычках могут привести к значительным результатам. И это не требует каких-то сложных процедур или дорогих лекарств. Все необходимое есть у вас под рукой. Итак, мы уже поговорили о важности увлажнения воздуха и достаточном потреблении жидкости, а также о том, как наше питание может влиять на образование слизи. Теперь давайте затронем еще один важный аспект, который касается не только физического состояния, но и общего образа жизни. Речь пойдет о движении и дыхательных практиках, а также о том, как вечерние ритуалы могут помочь уменьшить утреннюю мокроту. С возрастом многие из нас становятся менее подвижными, меньше гуляем, меньше занимаемся физической активностью, а ведь движение – это жизнь, умеренные физические нагрузки, даже самые простые, такие как ежедневная прогулка на свежем воздухе, очень важны для поддержания здоровья всех систем организма, включая дыхательную. Когда мы двигаемся, кровообращение улучшается, вентиляция легких становится более эффективной. Это помогает естественным механизмам самоочищения дыхательных путей работать лучше. Физическая активность способствует более глубокому дыханию, что в свою очередь
помогает перемещению слизи и облегчает ее отхаркивание. Не нужно сразу бежать марафоны или поднимать тяжести. Начните с малого. Ежедневная прогулка в комфортном темпе в течение 20-30 минут – это уже прекрасно, если есть возможность. Гуляйте в парке или сквере, там воздух чище, если погода не позволяет. Можно заниматься дома, легкая зарядка, танцы под любимую музыку. Ходьба на месте, главное – это регулярность. Делайте это с удовольствием, не через силу. Умеренная нагрузка не только улучшает работу дыхательной системы, но и поднимает настроение, улучшает сон, что тоже косвенно влияет на общее самочувствие и способность организма справляться с различными проблемами. Помимо общей физической активности, очень полезны специальные дыхательные упражнения. Они направлены на улучшение вентиляции легких, укрепление дыхательных мышц и помощь в отхождении мокроты. Существует много различных методик, но можно начать с самых простых. Например, диафрагмальное дыхание или дыхание животом. Сядьте или лягте удобно, положите одну руку на грудь, другую на живот, медленно вдыхайте через нос, стараясь наполнить воздухом именно нижнюю часть легких, так чтобы рука на животе поднималась, а рука на груди оставалась почти неподвижной. Выдыхайте медленно через рот, слегка поджимая губы, стараясь выдохнуть весь воздух из живота. Это упражнение помогает использовать весь объем легких и может быть полезно для раскачивания и выведения слизи. Еще одно простое упражнение – это дыхание с удлиненным выдохом. Вдыхайте через нос, считая, скажем, до 3. Выдыхайте через рот, считая до 5 или 6, стараясь сделать выдох максимально полным. Удлиненный выдох помогает лучше очистить легкие и бронхи. Полезны также упражнения, связанные с вибрацией грудной клетки. Например, можно делать постукивание кончиками пальцев по грудной клетке во время выдоха или произносить на выдохе звуки, вызывающие вибрацию, такие как брн, жжн, з. Эти вибрации могут помочь отлепить вязкую слизь от стенок бронхов. Выполняйте эти дыхательные упражнения регулярно. Например, 5-10 минут утром и 5-10 минут вечером. Делайте их в хорошо проветренном помещении или на свежем воздухе. Если позволяет погода, постепенно вы почувствуете, что дышать становится легче, а мокрота отходит проще. Наконец, давайте поговорим о вечерних ритуалах, которые могут повлиять на утреннее скопление мокроты. Часто проблемы с мокротой усиливаются в ночное время или утром, потому что в горизонтальном положении слизь может застаиваться. Чтобы этого избежать, можно попробовать спать с приподнятым изголовьем кровати. Не обязательно покупать специальную кровать, достаточно просто подложить под матрас подушки или сложенное одеяло так, чтобы верхняя часть тела находилась чуть выше нижней. Это небольшое изменение угла может помочь гравитации работать на вас, облегчая отток слизи. Также важно избегать обильных приемов пищи непосредственно перед сном. Полный желудок может давить на диафрагму и затруднять дыхание, а также стимулировать выработку желудочного сока, который в некоторых случаях может раздражать пищевод и вызывать рефлекторный кашель или увеличение слизи. Старайтесь ужинать за 2-3 часа до сна, и ужин должен быть легким. И, конечно, не забывайте о важности чистого и влажного воздуха в спальне, о чем мы говорили в самом начале. Хорошо проветрите комнату перед сном. Если нужно, включите увлажнитель. Сочетание умеренной физической активности, регулярных дыхательных упражнений и правильных вечерних привычек – это еще одна ступенька к улучшению вашего состояния. Все эти методы естественны, доступны и не имеют побочных эффектов. В отличие от многих лекарств, они требуют лишь вашего внимания и желания помочь себе. Постепенно вводя эти изменения в свою жизнь, вы не только уменьшите количество беспокоящей вас мокроты, но и почувствуете себя в целом бодрее и энергичнее. Ведь наше тело – это единая система, и забота об одной части непременно положительно сказывается на других. Мы с вами поговорили о том, почему после 60 лет может постоянно беспокоить кашель с мокротой и
самое главное — о том, как можно с этим справляться естественными методами. Мы начали с основ, с необходимости поддерживать достаточную влажность воздуха в помещении, особенно в спальне, и обеспечивать организм достаточным количеством чистой воды и теплых напитков в течение дня. Помните, что сухой воздух и обезвоживание делают слизь густой и трудноотделяемой, а увлажнение и достаточное питье, наоборот, помогают ей оставаться жидкой и легче выводиться. Простое правило: пейте регулярно, даже если нет сильной жажды. И позаботьтесь о воздухе вокруг себя. Затем мы коснулись влияния нашего рациона. Мы обсудили, что некоторые продукты, такие как молочные или избыток сахара, могут способствовать увеличению или сгущению слизи у некоторых людей, и стоит прислушаться к своему организму и, возможно, временно ограничить их потребление. И, наоборот, ввели в список наших помощников такие замечательные натуральные средства, как чеснок, имбирь, мед, острые специи и теплые бульоны, которые обладают естественными отхаркивающими и противовоспалительными свойствами, включая их в свой ежедневный рацион. Вы помогаете своему организму справляться с проблемой изнутри. И, наконец, мы поговорили о важности движения и дыхательных практик, регулярные умеренные физические нагрузки. Даже просто прогулки улучшают работу легких и помогают естественному очищению дыхательных путей, а специальные дыхательные упражнения целенаправленно укрепляют дыхательную мускулатуру и способствуют отхождению слизи. Мы также обсудили простые вечерние привычки, такие как приподнятое изголовье кровати и легкий ужин, которые могут сделать ваши ночи и утра более комфортными. Все эти подходы не панацея, которая решит проблему в одно мгновение, но это мощный комплекс естественных мер, которые при регулярном применении могут значительно улучшить ваше состояние. Самое главное — это не воспринимать постоянный кашель с мокротой как неизбежную часть старения. Это симптом, с которым можно и нужно работать. И начинать можно с самых простых шагов, которые мы обсудили. Помните, что забота о себе в этом возрасте — это не роскошь, это необходимость. Небольшие, но регулярные усилия в направлении здорового образа жизни приносят ощутимые плоды. Легкость дыхания, возможность свободно говорить, заниматься любимыми делами, спать спокойно ночью — все это напрямую влияет на качество вашей жизни, на ваше настроение и общее самочувствие. Вы заслуживаете того, чтобы жить полной жизнью. Независимо от возраста, возможно, кто-то из вас уже пробовал какие-то из этих методов или имеет свои проверенные способы борьбы с мокротой, пожалуйста. Поделитесь своим опытом в комментариях под этим видео. Ваши истории могут быть очень полезны для других зрителей, которые сталкиваются с такой же проблемой. Взаимная поддержка и обмен опытом — это очень ценно. Если это видео оказалось для вас полезным и интересным, пожалуйста, поставьте лайк. Это поможет другим людям увидеть его. И, конечно, подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые полезные видео о том, как поддерживать здоровье и жить активно в любом возрасте. Мы регулярно делимся простой и доступной информацией, которая может сделать вашу жизнь лучше. Помните, вы в силах многое изменить к лучшему. Слушайте свое тело. Будьте к нему внимательны и заботливы. И пусть каждый ваш день будет наполнен легкостью и радостью. Живите свою лучшую жизнь в любом возрасте.